Здравствуйте, друзья мои! Я снова с вами. Кто не знает, меня зовут Альбина. Новым подписчикам очень-очень рада всем. Рада вашим комментариям. Так я понимаю, что вам интересно, что вам нужно, как это проигрывается в вашей жизни. И благодарность вам огромная за это. Далее, что я хочу сделать? Я хочу сделать такой расклад под названием «Ветер перемен», наверное, я так его назову. У нас сейчас кармические узлы меняют, да, на небе. Как известно, что наверху, то и внизу. Соответственно, какие вы сейчас, посмотрим, через что вы пройдете, какие изменения у вас пройдут в жизни и к чему вы придете. Но это не на большой период времени загадывайте, где-то 3 месяца в среднем. У кого-то, может, полгода отыграть. Но дальше, чем полгода, вы не загадываете, смысла нет. Лучше всего вот от месяца до 3. Самый такой период. Итак, перед вами 3 варианта. Выбирайте. Можете поставить на паузу, если вам сложно. Но вообще интуитивно. Какой больше понравился, тот и ваш. И далее я начинаю. Эти пока 2 откладываю в стороночку, чтобы они нам не мешали. Так, и смотрим. Ваша энергия сейчас. По ней вы поймете, вы это, не вы это. Опа. Я, конечно, хорошо перемешиваю все карты, но это, видимо, привычка. Что-то никаких поисков, ничего не ищем. Замерли. Так. Ваша энергия сейчас, да? В начале изменений, если они таковые предполагаются, а я думаю, что предполагаются. Дальше. Какие перемены к вам заходят? Что к вам идет? И вы в итоге, после этих перемен, что вы будете иметь в сухом остатке, как говорится, с чем вы останетесь? Смотрим. Готовы? Поехали. Вы сейчас куда-то нацелены. Либо какие-то разъезды, переезды, нацелены на что-то. Первое, что я вижу, что вы нацелены нарушить чьи-то границы, то есть вторгнуться к кому-то, кто то ли разобраться с кем-то, или в ситуацию в какую-то вторгнуться. То есть, по сути дела, вы хотите с кем-то разобраться, с тем, кто вам доставляет, ну, так скажем, печальку, неудобство, вообще очень больно вам делает. Либо вы от него убегаете, либо к нему бежите. От него или к нему. Нет, скорее от него. Вы прямо отрезаете его от себя. То есть вы уходите от какой-то ситуации или от человека. Это человек или ситуация. Это скорее вы уходите от ситуации, которая вас ранит. Но здесь и человек может пройти. Старший, конечно, аркан суд. А суд это еще может быть родные, которые доставляли вам какие-то проблемы. И вы просто уже не способны их решить. Вы понимаете, что вас не слышат. И вы уходите, убегаете из этой ситуации, буквально спасаетесь. Бегом бежите из этой ситуации. Говорите, да гори оно все огнем, не надо мне все это. Уже проблем только одни. При этом вы стараетесь себя держать в каком-то балансе, успокоить себя в этой ситуации, сказать, все закончилось, все, я больше здесь не буду. Я больше не буду решать здесь никакие проблемы. Больше мне ничего не надо. Муть какая-то, ничего не понятно, здесь ничего решить нельзя. Меня обманывают, вводят меня в заблуждение какие-то. То есть, ну, вы просто бежите из этой ситуации непонятной. То есть вы здесь ничего не получили,
ничего не получается и не надо, и не буду я больше тратить туда свою энергию, силы. И здесь может быть даже и ругань была открытая, да, то есть здесь десятка мечей это, ну, очень тяжелая ситуация, очень тяжелая. Далее, далее. Что к вам заходит? Вот вы бежите из тяжелой ситуации, из нерешимой просто ситуации, плюнули, не надо мне это, не надо нарушать мои границы, все, не надо мне ничего. Горя оно огнем, все. Далее, какие перемены к вам заходят? Какие? Ну вот на это держание баланса, вы ищете баланс. В нестабильности, то есть вы нестабильны. К вам идет энергия покоя и начала, то есть вы чему-то учитесь жить одна, да, то есть или реально учиться куда-то идете. Здесь может быть все что угодно, сейчас буду открывать, но стабильности еще как таковой нет. Вы еще как в процессе, как нахождение себя, в процессе себя стабилизировать. Стабильности нет еще, но вы в процессе. Да? То есть вы находите внутренний баланс, научаетесь чему-то. Мне нужно понять, в какой сфере жизни к вам идут изменения. Вот эти, то есть стабилизируйтесь, ищите баланс. В какой сфере жизни вот этот вот баланс будет у вас. Так, ну, смотрите, первое, что у нас показывает, то есть в социальной сфере, сфере общения с людьми у вас идет иерофант. То есть здесь, опять же, обучение, вы чему-то учитесь. Возможно, вы реально идете куда-то обучаться. Возможно, вы идете к какому-то наставнику, потому что иерофант это наставник, это может быть психолог, это может быть коуч, это может быть любой человек, который может вас чему-то научить. Учитель. Карта перевернулась. Ладно. Также в сфере денег у вас стабилизируетесь конкретно. Здесь у вас полная стабилизация. В сфере денежек у вас все стабильно. Денежки есть, переживать не о чем. То здесь императрица. У вас все есть. Мало того, вы еще и поделиться можете. То есть у вас все как надо. Вам даже сильно много прикладывать усилий не надо. Возможно, у вас есть подушка, да, финансовая необходимая, поэтому вы не переживаете за эту сферу. Заходит у вас изменение иерофант у нас, такая самая яркая. В денежках у вас все окей. Возможно, вы будете получать деньги из своего саморазвития, потому что саморазвитие и социальный слой это связано, то есть вы развиваетесь благодаря нахождению в социальном слое и яркости жизни. Какие-то передвижения по дураку – это новый путь, новая дорога. Это отдых, может быть, конечно. Какие-то встречи с людьми интересными, которые дадут вам саморазвитие, но и как следствие деньги. Какие-то новые идеи. Вы цепляете эти новые идеи, и они вам дают не только саморазвитие, какое-то продвижение в чем-то. Ну, это отдых. То есть такое ощущение, как будто вы выбрали новый путь. Вы ищете новые пути развития своего. То есть помимо основной, там, возможно, работы, или та деятельность, которая изжила себя, и вы там себя больше не видите, вы ищете, прощупываете новые пути.
Вы как будто один стоите или одна, да, стоите на перепутье и ищете куда. Но вас зажигает какая-то идея. И как следствие это обучение, научаетесь чему-то, вы учитесь, продолжаете, скиллы какие-то получаете, да, то есть помимо того, что вы уже умеете, вы их развиваете, то, что уже у вас есть, и вы и улучшаете, вы становитесь профессионалом, магом своего дела, да, то есть профессионально развиваетесь. И как следствие у вас денежки тоже повышаются. Но здесь похоже на то, что человек один идет в развитии. Вы с кем-то общаетесь, да, учитесь и так далее, но здесь решение единичное, не с кем-то, а я один. Я один все могу. Либо вы управленец, да, то есть я один управляю кем-то. Здесь явно человек, нацеленный на саморазвитие, на улучшение своих финансов. Но здесь не столько финансы, сколько... Сейчас, что-то у меня карты заплясали. Видимо, так и надо. Кладем на место. То есть вы засиделись в своем болоте и резко решили двинуть куда-то. Или вы просто уже вырвались из... Ну, всякое бывает, да? Жили в каком-то месте долго, нету там развития, нету там ни работы, ничего интересного. Погрязли в болоте, рванули куда-то в другое место, нашли там какой-то, может быть, интересный... Вас позвали на работу, да, там... Пообещали хорошее развитие, вы туда дернули, и вы загорелись этой идеей, вам интересно. Здесь так, похоже, что человек занят собой, своим развитием, своими денежками, общением, ему очень интересно, его зажигает эта идея, но это прекрасно. Далее, что мы имеем в сухом остатке? Ну, первая информация, то, что вы погрузитесь в переработку информации. То есть пока никаких резких движений мы не делаем, мы учимся, мы научаемся, мы получаем информацию. Возможно, откапываем ее где-то, роем, получаем информацию в больших объемах, вы погружаетесь прямо в это. Второе, это, возможно, вы ищете возможные пути дальнейшего развития. Еще какие-то пути ищете. Ну, сейчас будем раскрывать. Что значит повешенные для вас? Что значит повешенные для вас? Для вас повешенное означает, что вы погружаетесь в новый мир других людей. Здесь десятка кубков – это семейная картка, но это может быть не обязательно семейной, да, то есть в вашем. Если, возможно, вы там с кем-то создали союз, и поэтому вы переехали, но я вижу другое здесь. Возможно, вы создали союз, возможно, такая линия, да. Но здесь вы выбрали для себя новый путь развития, который вам очень нравится. Вы понимаете, что здесь очень много возможностей, что вам это очень нравится. Десятка кубков это также означает, что вы в кругу людей, которых вы любите, которые вам нравятся. Это не обязательно муж, жена, супруги, да, это могут быть друзья, которых вы любите, люди, которых вы очень и очень цените, очень близкие друзья. Вы погружаетесь в этот мир и ищете, опять же, информацию, изыскиваете новую информацию. Причем это не дьявольская, так скажем, зависимость, это интерес, любопытство. Вам очень интересно, вы получаете много новых знаний, и вы туда действительно свою энергию туда, да, свое умение, возможность, вы очень увлечены, очень много времени отводите новым занятиям. То есть здесь прям прорыв у человека,
Но пока прорыв интеллектуальный такой. Здесь много информации, обработка информации. Вы знакомитесь с новым собой. И вам это по судьбе, так скажем, я даже закончу на этой карте. Вам по судьбе было изменить себя. Изменить именно себя, свое восприятие самого себя. Вы открываете себя с новой стороны. С помощью других людей. Но так часто бывает, люди нам показывают то, что мы можем на самом деле. Что мы можем больше на самом деле. Спасибо вам, первый вариант. Если расклад понравился, ставим лайки и комментарии. А я двигаюсь дальше. Двигаемся дальше. Второй вариант. Перенастраиваюсь на вас. Угу. Так, ну, начинаем. Вы сейчас, в каких вы энергиях, что с вами происходит. Далее, какие перемены к вам идут? Какие перемены к вам идут? И вы в итоге, с чем вы останетесь? Угу. Смотрим. Вы сейчас. О, защищаетесь от кого-то. Прям защищаетесь, хранились, ничего мне не надо. Отстаньте все от меня, мне ничего, никого я не люблю, никого я не хочу. Здесь какие-то отношенческие, что ли, штуки. Я ничего не хочу, я никого не люблю. Отстаньте от меня, вообще оставьте меня в покое, я умер. Умер я. Нет меня вообще ни для кого. Не лезьте, не суйтесь ко мне. Вот прям карты кричат, не суйтесь ко мне. Не лезьте, не ваше дело. Что вы ко мне пристали? Не тыкайте меня палочками. Не тыкайте меня, не надо мне никого. Так. Тяжело мне, тяжело, боже мой. И пустая карта. Отлично. Мне тяжело, я деньги зарабатываю. И пустая карта. А что пустая карта? Это новый путь? Или сказать нечего просто? А вот просто нечего сказать, потому что вы даже сами, возможно, понимаете, что вы бла-бла-бла много говорите, а дел-то нет. У вас нет ни намерений, ни наметок, ничего, чтобы двигаться дальше. А почему такое состояние? Так вообще как будто выгорание какое-то. Почему такое состояние? Вы говорите, то есть вы прикладывали усилия для каких-то новых начинаний, для новой жизни, и что, не получилось, что ли? Что-то. Получилось, но не совсем то, что вы хотели. Вымотаны очень, да? Да. Результат получился не тот, который вы ожидали. То есть вы прикладывали усилия к каким-то начинаниям, но вы выбрали для себя новый путь, новую дорогу, а он себя не оправдал, так скажем. Или оправдал на какую-то часть. То есть вы не ожидали такого эффекта. Это в отношениях каких-то? Или социума? Здесь явно дело касается в отношениях. Императрица выпала. Либо меня смотрит мужчина. Ну, может, меня и женщина смотреть, просто тогда мужчина в женских энергиях, который ни черта не делает.
Если мужчина сидит в женских энергиях, то он что, он пассивничает, он пассивный, он ничего не будет делать. Бери на себя все и делай все сама. Тебе надо, ты и делай. Да, а я вот, мне и так комфортно. Вот. Если же меня смотрит мужчина, то он не ожидал от женщины, что она будет легкомысленной. Что он не ожидал, что она откроется со стороны каких-то требований. Какие-то требования к нему слишком высокие. Это ты идеализируешь? Или тебя идеализируют? Здесь такое ощущение, как будто у человека разбились розовые очечки. Наидеализировали кого-то, да, ну, человека. Наидеализировали, вот он такой, она такая, она вся такая, прям такая, раз такая, а оказалась не такая. Она оказалось, что выдвинули требования, а я-то так старался. Я столько усилий прикладывал, или я столько усилий прикладывала, а человек оказался не такой. Так это ж ваша вина. Не надо идеализировать. Откройте глаза и смотрите на человека с открытыми глазами. Кто вам мешает-то? По сути дела. Не надо смотреть на человека и надевать ему костюм чужой. Вам же потом будет горько и больно. Вот по ходу дела это и происходит. Это если касается человека. Если же это касается какой-то сферы деятельности, ну, конечно, сейчас все посмотрим, то у вас разочарование, то есть вы ожидали чего-то другого результата ожидали от своей сферы деятельности. Поэтому пустая карта, вы говорите, а что, а я вот не этого ожидал. Наши ожидания, наши проблемы. Не одевайте чужой костюм ни на человека, ни на ситуацию. Не надо натягивать сову на глобус, как говорится. Ладно. Я, конечно, понимаю, что разочарование, а здесь похоже, что разочарование, бывают очень глубокими и сильными. Вот это нам и показано. Разочарование. Не суйтесь ко мне, отстаньте от меня. Отстань, старуха, я в печали. Я пытаюсь разрядить обстановку, мои шуточки такие бывают, да, я знаю. Так, и какие же перемены к вам заходят? Какие перемены к вам заходят? Ух ты! Либо это это может быть что угодно. Сейчас посмотрим. Солнце, восьмерка пентаклей, принцесса жезлов. Угу. Либо вы подвигали в какую-то сферу деятельности, мы сейчас все откроем. То есть, либо это такой детские прыжки в разные стороны, а мы будем вот и там чуть-чуть поделаем, и здесь чуть-чуть поделаем. Сейчас будем открывать. Либо это детское отношение к себе самому, да, и там наш пострел везде успел, да. Там чуть-чуть, глядишь, что-нибудь да вырисуется, такое. И такое может быть. Ну, сейчас посмотрим. В какой сфере жизни это у нас такая энергия? Энергия, в общем-то, неплохая. По принцессе жезлов это не только энергия туда, это уже и действия какие-то предпринимаем. Но здесь недостаточные действия для того, чтобы иметь профит. Маловато, так скажем. Поэтому может быть такая детская позиция. Или же вам это приносит счастье, удовольствие. Я уж не знаю, поглядим. Ну что, на что мы можем обратить внимание? Я бы не стала закрывать глаза на количество девяток и семерок. Но здесь у вас две сферы, конечно, прям ярко. Я сейчас на девятки и семерки обращу ваше внимание обязательно, потому что социум и яркость жизни, они вас пугают, но приносят хоть какие-то плоды, да, то есть вам не очень это хочется, но они приносят хоть какие-то плоды.
То есть вам приходится контактировать с кем-то, кто вам не очень нравится, но вам это надо, необходимо. Ну, как-то так. По личной жизни здесь там могут быть, ну так, легкие связи, что-то легенькое. То есть это ваши изменения идут не с той стороны. Ваши изменения – это деньги и саморазвитие. Саморазвитие. То есть вас заставляют развернуться в саморазвитие. Разочаровались в людях, будем деньги зарабатывать. Ну и хрен бы с ними. Пойдем копаться в себе, зарабатывать денежки, а на остальные сферы жизни забьем. Вот похоже на то, что мы разочаровались во всем, ну и плевать на вас. Плевать на вас. Буду развиваться, буду работать. Работать, работать, еще раз работать. Похоже на то, что ваша работа будет связана с какими-то передвижениями. То есть вы забили на все сферы жизни, это не очень хорошо. Это не очень хорошо. Но, возможно, вам надо просто чуть-чуть сейчас отойти. Вот это разочарование, надо прожить его. Чуть-чуть прожить. Потому что здоровье у вас чуть-чуть так, слегонца, да? Это по физике или по физике, по психике. Ну, психика у вас в умеренности, слава богу, это аркан здоровья. А по физике, да, вам надо немножко обратить внимание на свое физическое здоровье, я бы сказала. В любви так себе, вам сейчас не до нее, пошли все нафиг, если только на легкие отношения. То есть разочарование в социуме, возможно, друзья какие-то вас предали. Но так, да, кстати, здесь вопрос в друзьях, которые... в приятелях, которые вам не слишком приятны. Люди из прошлого, которые вам сделали больно. Да-да-да, вот здесь прям вот это подсвечивают. И вы вынуждены с ними контактировать, но для того, чтобы получить с них какой-то профит. Какой? Вам приходится себя пересиливать, чтобы общаться с людьми, с которыми вы имеете профит. Да, эти люди обладают каким-то весом в обществе, возможно, связями по силе, возможно, все связано вообще с реальной силой. То есть это может быть спорт и так далее. Если вы крутитесь в этих кругах спортивных, то да, здесь может быть реальная сила прокручиваться. Но вы решили забить на все, кроме работы. Работа, работа, еще раз работа, а плевать на все. Обращу ваше внимание, да, наверное, на то, что это не слишком хорошо, потому что ваше физическое состояние оставляет желать лучшего. Вам надо обратить внимание туда. А еще, ну, не вслух было бы сказано, но здесь подсвечивает мне либидо ваша. Либидо, которая требует выхода, так скажем. Требует реализации. Далее. Вы в итоге пошли, вас заставили сейчас работать для того, чтобы оставили вы в покое все свои сферы и так далее. То есть, или вы приняли такое решение. В любом случае, сейчас вы обращаете внимание только на работу. Заколачиваем денежки, 8 пентаклей. И получаем от этого удовольствие. Больше ничего меня не радует в этой жизни. Прекрасно. В итоге, что вы получите в сухом остатке? Опа, 2 кармических узла. Вот как раз это для вас расклад. И какие же проблемы вы этим решаете? Вы получаете шанс быть стабильным и реализовывать уже себя дальше. То есть вы получаете необходимые деньги, необходимое время, ту самую опору под ноги. Возможно, вы разочаруетесь в каких-то людях, да, то есть это ваша плата. Но зато вы получаете базовую основу для себя. Вы получаете возможность делать все, что хотите. Вы развязываете себе руки
занимаетесь тем, чем вы хотите, то, что вы любите. Выбираете, даже если это тяжело и вам необходимо пройти через этот выбор, вы его сделаете. Вы молодец. Даже если будет сложно и вы проходите через множество разочарований, споткнетесь об много людей, вы все равно, ваши руки развязаны. И вам это, да, то есть вам это по судьбе быть свободным от оков других людей. Не зависеть ни от кого. Мне интересно, в какой сфере вы освобождаетесь? Какая сфера у вас освобождается? Какая сфера для вас больше не будет проблемной никогда? Сфера социума, денег и саморазвития. О, и яркости жизни. И прям везде у вас. Так скажем, в сфере социума у вас обновление ждет. У вас будет новый круг людей вокруг. Да, вы прошли через... Вам придется пройти через кучу разочарований, но вы придете к новому социуму, к новому окружению. Также денежки стабильно будут вас любить. Они у вас будут. Также в самореализации, как я уже сказала, вам по судьбе заниматься тем, что вы любите, то, что вы умеете. И также яркость жизни. Вы не подвешиваетесь на яркости жизни. Как это объяснить? Вам не нужно туда погружаться. Вы и так сами яркой жизни. Возможно, вы работаете либо, как я уже сказала, в спорте, либо это связано с яркостью жизни, ваша деятельность с этим связана, с устроением праздников, свадеб и так далее. И также вы становитесь духовность, духовность башни, духовность ваша разрушается в связи с этим. Обратите внимание. Может быть недоверие, может быть давление, может быть что-то еще. Здесь нужно вам вера в себя. Сюда все входит. Здесь очень такая тяжелая энергия, потому что энергия башни — это разрушение, это давление социума. Возможно, вот это ваш выбор же, да, и лишает вас веры во что-либо. Здесь лишаетесь веры во что-то. Но вот так вот. Вот так вот. Понравился расклад? Ставим лайки, пишем комментарии. А я поехала дальше. Угу. Это у меня сегодня все весело, да? Ну или как обычно. На втором у меня прям половина колоды выскочила. Ладно, ничего страшного. Смотрим дальше. Третий вариант. Третий вариант. Готовы? Третий вариант. Третий вариант. Третий вариант. Вы в начале ваша энергия сейчас. Далее, какие перемены идут к вам? И вы в итоге, что у вас останется? Поехали, смотрим. Вы сейчас нищу. Я не ищу новых путей, я уже победил, я уже получил то, что я хочу.
Осталось только прилагать усилия, погружаться в свою работу, ковать пентаклики, да, как говорится. То есть вы уже нашли тем, что хотите заниматься, чем вы хотели бы заниматься, вы нашли себя, да, или, по крайней мере, тот путь, которым вам нужно идти. Осталось только приложить достаточно усилий. В общем-то, даже и открывать сильно не надо. Но мне перевернутая тройка жезлов не ищите. Почему? Потому что нашли или потому что не хочется? А надо искать. Кстати говоря, карта рекомендует вам присматриваться к другим путям. Возможно, что-нибудь интересное, что вам понравится. Будет что-то, что вам понравится еще. Да, конечно, этот путь развития остается. Да, остается. Прилагаем туда усилия, как вы правильно и думаете. А новый путь что даст? Это финансовое развитие. Да, новый путь развития. А как вы поймете? Как понять новый путь развития? Как увидеть? Вы поймете, это можно понять только занимаясь этим. То есть, если вы начнете и там пробовать по чуть-чуть, вот этим позанимались, может быть, вас это заинтересует, может, вас это заинтересует. Вас это прям наполнит, вам будет прям понравится этим заниматься. Ну, карты говорят, что нужно присматриваться и к другим занятиям. Но и здесь вы приняли решение, я буду заниматься вот этим. Все. Угу. Далее. Какие перемены к вам идут? Какие перемены? Ну, у вас все достаточно стабильно. Вы про себя все знаете. Сила, императрица, победитель. Сила в чем? Это же мужчина. К вам идет какой-то человек, который вам очень нравится. По силе. Это притяжение, это такое, это сила притяжения из прошлого. Но придет так, как будто так и надо. То есть вы, может быть, неожиданно встретитесь где-то. К вам идет какой-то человек. Это женщина или это мужчина? Это мужчина. Опять сила. Это мужчина. А с чем идет? Зачем идет? С чем идет? Зачем идет? Прояснить какую-то ситуацию. Прояснить какую-то ситуацию. И в чем же ваш победитель? Это семья или сотрудничество? Но это какое-то сотрудничество. Может быть, это друг очень близкий, какой-то из... Это очень близкий друг, похож на то, что может быть, из юности, может, вы учились вместе. И он по справедливости хочет вам что-то предложить, прояснить какую-то давнишнюю ситуацию, предложить вам сотрудничество, ну, что-то такое. То, что вам должно понравиться, и это будет справедливо для вас. Здесь человек идет с конкретным предложением. Может быть, это случится вот случайно. Вот встретились два друга, пойдем посидим в кафе, пойдем посидим, поболтаем там или в бар, да, посидели и тогда о делах поговорили. Чем ты занимаешься? Чем ты занимаешься? А давай вот у меня есть такая-то идея. И вот родилась идея. Нифига себе, а она потом выстрелила. Такое бывает и не раз бывало. Почему нет? Сейчас мы посмотрим по колесу баланса. В какой сфере этот мужчина
идет к вам. В какой сфере? Ну, вот дальше уже некуда. Ай, сейчас. Угу. Значит так, смотрите. В здоровье у вас прям суд. Суд это физика, психика. Ну, 4, и там 4, и здесь 4, так скажем. Физически, чтобы привести себя в порядок, вам придется приложить усилия. А психика, вы прям так спокойненько, спокойненько, вы чувствуете себя комфортно, так скажем. По 4 кубков вы в уюте, в комфорте, все у вас замечательно, уютненько. Также социум у нас та же 6 кубков, то есть тоже люди из прошлого. Вы общаетесь с людьми из прошлого. Окей, что у вас будет продвигаться, для чего вам люди эти из прошлого? У вас сразу саморазвитие идет вверх, то есть вы прилагаете усилия, хоть это и младший аркан, вы прилагаете усилия для того, чтобы идти в развитие свое, в работе, в предназначении, с тем самым по отшельнику денежки приходят, они с вами всегда или не идут. Они с вами, ну, маловато, пока не идут. Почему? Или все-таки идут? Нет, они к вам идут, но идут пока тяжеловато. В первое время будет тяжело. То есть к вам открывают дверь в саморазвитие, а как следствие очень хорошие деньги. Яркой жизни я вот не поняла. Либо ее вообще у вас не остается, то есть ее нет, вы заняты. Либо здесь все что угодно может быть, то есть пустая карта, потому что пустой сценарий. Сейчас посмотрим. Ее нет или пустой сценарий? Ее нет. То есть вам надо забыть про яркой жизни пока, то есть вы будете заниматься своим саморазвитием. Здесь нужно будет в эту идею вам вложиться. Очень сильно. По 6 жезлов вы прям карабкаетесь наверх, прикладываете усилия. Я буду сильным, я сделаю все, что могу. И вы действительно получите профит просто не сразу. По отшельнику это будет очень такое растянутое во времени, но они у вас будут. То есть ваше развитие, ваши денежки, социальный статус и так далее. И в здоровье обязательно. То есть тем самым вы получаете свое здоровье. Это все отражается на вашем здоровье и физическом, и ментальном, так скажем. Далее, сухой остаток. Что вы имеете в сухом остатке, что вы имеете для себя? Ну, понятно, что вы имеете, да, то есть развитие. Это в будущем у вас там будет какой-то, да, это на будущее вам прочит развитие, такое хорошее, приличное, статус, деньги и так далее. А здесь у нас задан 3-6 месяцев. Что вы имеете? Мутная дорога вперед. Разрыв шаблонов какой-то. То есть вам будет достаточно не совсем понятно, куда двигаться для начала. То есть идеи есть, наметки есть, но как-то сложновато, очень тяжело. Надо очень много отдать для того, чтобы получить профит. То есть вам придется очень много вкладываться. А вы понимаете, что я гол как сокол, мне нечего туда вкладывать-то, по сути дела. Но на самом деле это неверно. Вы не понимаете. То есть вас разрывает прям со всех сторон. Это вы вкладываетесь. В вас вкладываются. Или вместе вкладываете. Но вот все-таки вы вместе. В вас вкладываются чуть-чуть, да, вам пинок такой волшебный дают. То есть
мотивируют, вас мотивируют. Но вам придется вкладываться вместе, и вы это прекрасно понимаете. А вы не знаете, где деньги взять или где энергию взять. Где деньги взять или где энергию взять. Бум-бум-бум-бум. И то, но где деньги взять, вопрос прям вас очень сильно беспокоит. Где взять средства? Средства где взять? А где взять? Где посмотреть? Это уже была эта мысль в голове. А у вас уже была эта мысль в голове. То есть, если вы достаточно усилий приложите для составления плана, бизнес-плана, то у вас все получится. Вы все четко и размеренно, разверенно все сделаете, у вас все получится. Все как надо. И шанс повернется, а шанс вам будет. Все будет как надо. Вы будете праздновать победу. Просто, ну, как бы на эти маленький период задан, пока нет. Но этот профит будет, он ждет вас. То есть здесь, видимо, только начало вот этого действия, которое выведет вас в будущем и в статусы, в деньги. Я вас поздравляю. Мне очень понравился третий расклад. Ну что, ставим лайки, пишем комментарии. Жду вас снова на своих раскладах. Всего хорошего. Пока-пока.